Знижки до 50% – на вина власного імпорту розетка Володимиру Зеленському вдалося об'єднати довкола України лідерів Європи, а їм це ой як не подобається, тобто. И, в общем, их надо как-то утилизировать. Я не знаю как, да, по-хорошему, по-плохому, не знаю. Но он будет мешать всем. Он уже всем мешает. Вот он уже мешает всем, нам, американцам, тем на Украине, кто, может быть, хотел бы, так сказать, как-то по-другому вывернуться из этой ситуации. Он мешает европейцам многим, кстати говоря, да, которые, как бы, ну, более трезво смотрят на эту, на эту проблему и так далее, и так далее. Он мешает, все. Вот этот, вот, так сказать, таракан, как бы, да, он мешает. Вот это своим кремлевским пацюкам терминово потребовано В Україні новий президент, який з Путіним може домовитися, тобто який здасть Україну. Причому Зеленський настільки сильно заважає зараз кремлівській верхівці, що рупера Путіна буквально з ефіра в ефір повторюють цю риторику. До речі, сам Міхеєв навіть студії в студію бігає, щоб скрізь пробити дно. Зеленський неудобен всім зараз. і з кожної неділі, і скаже місяців стає все більш неудобним для всіх. І от ті люди, які вважаються українською елітою. Если они еще какие-то мозги у них остались, вам надо делать выводы. Вы не, если вы хотите сохраниться в будущем, вам не нужен Зеленский. Он больше вам не нужен. Этот человек стал неудобен для всех. Вам надо придумать, как от него избавиться. Я то считаю, что это мы должны были избавить землю от него. Но если этого не произошло и не произойдет, вам на Украине надо придумать, как избавить всех нас от Зеленского. Он становится проблемой для всех. Он всем надоел. Это, это, это серьезная проблема. І я увірю, я уверен, що американці не будуть вести переговори або підписувати, щось, якщо вообще до этого діло дають ні з ким у кого нет більш і менше понятного законного мандата на руководство України. Но. От бачите, як вправно відпрацьовує методичку Кремля і свої криваві рублі. До речі, схоже, бункерний таки серйозно наказав топити Зеленського. До речі, сам Путін теж офіційно заявив, що саме президент України Володимир Зеленський як виявилося, заважає миру. Глава сегодняшний глава киевского режима становится токсичной фигурой для вооруженных сил Украины, потому что отдает нелепые приказы, продиктованные не соображениями военного характера, а политическими соображениями, при этом непонятно, на чем основаны. Это ведет к неоправданным большим потерям, если не сказать к очень большим или катастрофическим потерям для украинской армии для, становится токсичным для общества в целом. Наконец, он загнал себя в тупик <кười> указом <кười> о запрете переговоров с Российской Федерацией по мирному договору. Прекратил эти переговоры. И дело в чем? Дело в том, что он уклоняется от этих переговоров. Почему? Потому что в случае начала этих переговоров это рано или поздно, и, скорее всего, достаточно быстро приведет к необходимости отмены военного положения. А как только это произойдет, сразу надо идти на выборы. Не будет тогда оснований не проводить выборы. Ведь сегодня выборы на Украине не проводятся под предлогом наличия военного положения. Если, вы, если переговоры, потом возможная быстрая необходимость отмены военного положения, но сразу надо идти на выборы. Тож, як чуєте, справа дійсно в тому, що Путіна не влаштовує Зеленський, а ще його політика. Ну а ще й те, що він продовжує вести перемовини з США. Бо кремлівський диктатор мріє вирішити майбутнє України без України. Тому он уже даже начал думать, чем бы то подкупить Дональда Трампа, чи перекупить. Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам, когда я говорю имею в виду не только административные, правительственные структуры, но и компании, если бы они провели интерес к совместной работе. У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине. И Россия является одним, одним из, безусловных лидеров по запасам этих редких и редкоземельных металлов. Они у нас имеются и на севере, в Мурманске, на Кавказе, в Кабарде, на Балкарии. На Дальнем Востоке, в Хуцької області, в е Якутії, в Тиві. Це достатньо капіталойомкі інвестиції, проекти капіталойомки. Ми з удовольствием роботавмісно з людьми іноземними партнерами. А далі, ще цікавіше, ця цинічна кремлівська потвора почала торгувати нашими корисними копалинами, тобто тими, які з нині знаходяться на тимчасово окупованих територіях. І як вам ось це? Да, кстати говоря, что касается новых территорий, то же самое. Мы готовы привлечь иностранных партнеров и так называемые новые, наши исторические территории, которые вернули в состав Российской Федерации. Там тоже есть запасы определенные. Мы готовы с нашими партнерами, в том числе с американскими, работать туда. В новых регионах тоже? Да. Правда, не знаю, як Трамп це робить, але тепер вже й Путін готовий запропонувати США працювати з рідкісноземельними металами в Росії та на окупованих територіях України. Ну а також разом з американцями розробляти алюміній. А тепер увага, знаєте для чого все це бункерному? Так, от після зустрічі у Саудівській Аравії все чіткіше стає зрозуміло, що Путін хоче запропонувати Трампу створити нову компанію і виглядати це буде ось так. Американцы входят в российский видобувний бизнес, и створюється какая-то прокладка по типу Росукренерго, которая выходит на европейский рынок. Якщо вона створиться, то тоді розпочнеться процес, який допоможе росіянам зняти з них санкції, які до речі ставлять під загрозу технологічний розвиток економіки федерації вже не у далекому майбутньому, а саме зараз. Тому тепер ви знаєте, що насправді задумав Путін і для чого йому усі ці угоди з американцями.